Почему люди стремятся в Монако? Ну, в первую очередь, потому что здесь нет подоходного налога. Если для граждан Украины это не совсем понятно, ценность этого, то в Европе обычно платится 45-55% в первую очередь богатыми гражданами. Поэтому им выгодно, конечно, не платить подоходный налог. Для этого нужно стать резидентом Монако, для этого нужно иметь квартиру здесь, желательно в собственности можно в аренде на год минимум, ну это сложно взять в аренду, допустим купить там полтора-два миллиона евро минимум, плюс минимум 500 тысяч евро на счету в банке у тебя должно быть, причем банк Монако ты их должен перевести сюда и да ты их можешь тратить, но все равно у тебя вопрос, чтобы минимум 500 тысяч оставалось, а то желательно больше там миллион два плюс больше, которое ты будешь тратить. И тогда можно быть резидентом. Вот, ну, вроде бы там затраты большие, да. Но это отбивается, то для богатых людей отбивается тем, что они не платят подоходный налог. Да, они покупают дорогую недвижимость. Ну, в принципе, эту недвижимость-то и продать потом можно. Ну а, ну а деньги, конечно, если заводить сюда, то их там будут проверять очень скрупулезно там не получится. Так что привез сумки, 500 тысяч, положил на счет. Там нести через кассу налички, такого не будет. То есть это надо со своей стороны перевести деньги, прежде подтвердить до, до цента законность происхождения. Там, то есть э, у них суровое требование. Тогда можно стать резидентом и, и не платить подоходный налог, который в Европе сумасшедший везде. Там самый маленький, по-моему, в Эстонии 20%. Ну и в Украине 19,5%. А так обычно 45, 55, там Испания, Португалия, Франция, это там все. Швеция, там еще может быть больше. Монако 0. Ну, Монако там что, налог на наследство, но там, если прямым наследником, то 0%. То есть для богатых здесь неплохо. Ну, цены высокие. А низкие цены есть на сайте Рубикон на автобусные билеты.